Всем привет! Доброго, хорошего вечера. Давайте проверим, меня видно, слышно? Привет, Лена! Спасибо! Потому что красота — наш образ жизни. Ну, давайте я начну, наверное, уже, да? Ой, Настя, привет! Как я рада тебя здесь видеть! Классно! Так, ну все, давайте начнем. Я сегодня хочу вам рассказать о программе для роста, которую компания запустила со второго каталога. Программа «Адреналин». Вот выбрала картиночку. Обычно мы всегда, когда вебинар начинаем, да, у нас наша фотография личная, да, мы там говорим, кто мы, что мы. Вот. Я эту фотографию выбрала не случайно. И сейчас расскажу, почему выбрала именно эту фотографию. Потому что это те люди, с которыми начался, в принципе, мой бизнес в проекте. Сейчас, конечно, этих людей гораздо больше, и не все живут со мной в одном городе. Но мне посчастливилось иметь в команде вот столько людей, которые вот рядом, там, на расстоянии вытянутой руки. Город у нас небольшой, и мы можем приехать. Да, я вас всех запихала в адреналин, но потому что вот вы просто здесь обязаны быть. Вот. То есть это люди, да, от которых я получаю драйв, энергию, опыт, вдохновение и, конечно же, адреналин. Вот что такое адреналин? Я тут погуглила, да, и выяснила, что адреналин – это стимулятор эмоций. Он вырабатывается, когда организм попадает в какую-то стрессовую ситуацию. Но и не только когда в стресс организм попадает, но и тогда, когда попадает что-то хорошее у человека в жизни случается, тоже адреналин выплескивается. Вот. И поэтому говорят, что вот когда в таких ситуациях адреналин выплескивается, как будто бы этот гормон, получается, окрыляет. То есть адреналин – это жизненная необходимость для нас, для всех. Если его недостаточно, адреналина в крови, да, то человек плохо справляется с тяжелыми жизненными обстоятельствами. У него реакция замедляется на происходящее, ему трудно концентрироваться и вообще трудно начать действовать. И вообще зачастую человек в таком состоянии, он не может даже маленького решения какого-то принять. Вот. Но у нас в команде периодически происходят вот такие вот встречи офлайн, будь то фотосессия или будь то просто встреча в кофейне. И после вот таких вот встреч, в каком бы состоянии ты ни был, открывается второе дыхание. Да, все почему? Потому что происходит как раз вот этот вот адреналиновый всплеск. И все. И ты уже готов поставить на место все свои мысли, активно принимать решения и действовать, конечно же. Так к чему же я это все? В чем же секрет постоянного роста в Oriflame? Что нужно, чтобы наш бизнес рос и хорошо развивался? Секрет успешного роста таковы. Это четкие цели, да? Это уверенность в завтрашнем дне, это полезные инструменты и, безусловно, мотивация. Да? Привет, Наташечка. Мы, как спортсмены, мы идем к своей великой цели, покоряем новые вершины, да? Но как же нам всегда оставаться в тонусе? Для этого вот и нужна как раз постоянная мотивация. Какая главная мотивация для вот нас, партнеров компании Oriflame? Как вы думаете? Есть мысли? Исполнение мечт. Да. Еще? Ну, не буду тянуть, да. На самом деле, Ксюша, напишите, Ксюша, что видео есть,
что ей просто надо перезайти. На самом деле, для всех, для нас, в принципе, мотивацией является вот такая вот книжечка, вот, да, называется она «План успеха». Я думаю, что, открыв ее на определенной страничке, да, ну и вообще проштудировав и прочитав ее всю, очень советую, вы уже поймете, вас замотивирует это каким-то действием, ну, потому что план успеха настолько интересный и позволяет тебе здесь расти без потолка. Вот. Поэтому для партнеров компании Oriflame, безусловно, мотивация главная – это план успеха. Вот. Потому что только глядя даже на лестницу успеха Oriflame, можно выстроить успешный бизнес. Но плюсом к этому еще наша щедрая компания готова поддерживать тех, кто хочет расти особенно быстро. Как же компания поддерживает людей, да, которые хотят быстро расти, которые хотят быть лидером в своем деле? Мы с вами сейчас и узнаем. Все, кто с Oriflame знаком, да, ну или люди, которые приходят, до них спонсоры всегда доносят эту информацию о том, что компания Oriflame поддерживает и стимулирует своих партнеров на рост, помимо плана успеха. Было очень много уже интересных рекрутинговых программ, и вот недавно была объявлена новая, я бы сказала, новая огненная программа. Та-дам! Полгода компания делала фокус на конференции менеджеров в Хорватию. Да? Мы росли, достигали новых уровней по плану успеха, и вместе с этим еще получили возможность попасть в Хорватию. Это очень приятное событие, и мы уже все знаем, что от команды Биплан в Хорватию полетят 71 человек. Это очень круто. И среди них 3 наших девочек из команды. Это Лена Пичугина, Наташа Насонова, ну и я. Очень радостное событие для меня. Сейчас, посмотрев ролик, не успела еще написать в чат, но хочу сказать, что пошла я, наверное, качать пресс и покупать купальник. Вот. Место вообще ошеломительное, просто цвет моря меня впечатлил до глубины души. Вот. Итак, да, Хорватия у нас закончилась, квалификация на Хорватию закончилась, но что же делать, да, оставшимся лидерам, оставшимся менеджерам и новичкам, которые приходят в проект? И тогда компания придумывает и представляет нам эту программу. Эту программу я смотрела в записи, да, условия этой программы с конгресса. Это была просто такая бомба, у нас взрывался телефон. Мы перезванивали с девчонкой, говорили: ты видела, ты слышала? И я стояла вот так вот, открывший рот, я смотрела с планшета, тут рядом у меня в ногах бегала Лера, муж на меня смотрел как на сумасшедшую, вот. Но я была просто в шоке от тех условий и от той программы, которую предоставляет нам компания. Итак, что же это такое? Вот такая вот компания, да, представлена, то есть полгода был, то есть круглый год компания поддерживает нас разными программами. То есть полгода был фокус на Хорватию, Хорватия закончилась, и компания придумала программу «Адреналин». Она будет длиться ближайшие полгода, и именно эта программа даст нам всем заряд адреналина для роста на каждый день. Ну, я надеюсь, что это у всех так. Что же можно сразу сказать об этой программе? Самое главное, что она действует ограниченный период времени. Поэтому нужно и важно стартовать именно сейчас, прямо сейчас, не дотягивать до последнего. Надо изучить все условия программы, составить свой план роста, обсудить его со спонсором и уже начать действовать каждый день в течение 9 каталогов.
Итак, какие же условия программы «Адреналин»? Как уже сказала, 9 каталогов будет длиться кампания эта. Период квалификации уже начался со 2-го каталога и продлится до 10-го каталога включительно. Что можно на пути к званию директор, да, то есть это путь к званию директор. Если вы вступите в эту программу и прошагаете ее стабильно, то вы директор, однозначно. Другого быть не может. Итак, мы можем заработать до 40 тысяч рублей на пути к этому званию. И, конечно же, у компании, давно она уже об этом говорила, еще когда шла квалификация на Хорватию, что в новых программах будут специальные условия для менеджеров, которые квалифицированы на Хорватию. Вот. И как бы мы это сейчас тоже все рассмотрим. Вот так вот выглядят условия программы. Что это значит? Первое, что нужно сделать, это заявить участие на сайте специальном. Вот здесь вот он представлен. www.oriflameadrenalin.com. Нужно отправить заявочку. Ну, там все как бы понятно, ничего сложного там нету. Далее, что нужно сделать? Нужно достигнуть впервые новый уровень в истории нахождения компании. То есть, если вы за все время нахождения в компании достигали какой-то максимальный уровень по итогам первого каталога. Ну, допустим, вы по итогам первого каталога сейчас там 15%, но в компании у вас уже была история 18%, то вы начинаете шагать с этого шага. Нужно удержать этот уровень, достигнутый новый, в следующем периоде каталога, то есть всего 2 периода подряд, и получить бонус, который соответствует твоим новым достижениям. То есть, например, вы достигаете уровня с любого да, 9%, хоть вы 0 пришли, достигаете уровня 9%. Так, а условия... Сейчас, минуточку. Остановимся пока здесь. Достигаете уровня 9%. Далее вы удерживаете этот уровень еще один каталог, всего 2, и в 3-м каталоге вы получаете 1500 рублей. За 12% удержанных 2 каталога 3000 рублей. За 15% удержанных 2 каталога 6500, за 18 11 тысяч и за звание старшего менеджера 22% 18 тысяч. Далее. Каковы же глубже, да, условия компании? Предложение действительно, как я уже сказала, для консультантов с максимальным в истории процентным уровнем. Ну, это понятно, да? Какие условия для начисления бонуса? Обязательно каждый, кто квалифицируется в программе «Адреналин», должны делать свои 150 партнерских баллов. И это первое условие. Второе условие. Это 2 квалифицированных рекрута лично приглашенных в каждом каталоге квалификации на бонус. Что такое 2 квалифицированных рекрута? Это 2 человека, приглашенных лично вами из вашего личного кабинета, оформленных, зарегистрированных, которые сделали 100 баллов в этом каталоге. Это понятно? И третье – это отрыв от нижестоящего консультанта в каждом каталоге квалификации. Процентный уровень отрыв должен быть. 150 баллов, 2 квалифицированных рекрута и отрыв от нижестоящего консультанта. Ну и давайте рассмотрим примеры, которые возможны по программе. То есть вот это вот идеальная картинка для человека, который, возможно, только пришел в проект, либо он являлся там 6%-ником, 3%-ником по итогам первого каталога. В этом каталоге, во втором, он делает 9%. Да, это средняя картинка. Он делает 9%, при этом выполняет 150 баллов и 2 квалифицированных рекрута. В третьем каталоге он подтверждает свои 9% с теми же условиями, 150 баллов и 2 квалифицированных рекрута. И в четвертом каталоге он получает 1500 на свой счет. В четвертом каталоге у него 12%, в пятом подтверждает свои 12%.
При этом все условия 150 баллов и квалифицированных 2 рекрутов опять выполняются. В 6-м каталоге он получает 3000 рублей. Далее 2 каталога подряд 15 с теми же условиями выполненными. В 8-м он получает 6500. 18% 2 каталога. В 10-м он получает 11 тысяч. И 2 каталога 22% получает 18. Итого в общей сложности 40 тысяч рублей. Поехали дальше. Если человек хочет быстро расти, да, то есть бывают такие случаи, что не хочется вот так вот по 2 каталога сидеть на одном процентном уровне. Допустим, может быть такой вариант исхода событий. В этом каталоге вы выходите на 9%. Опять же, не устану повторять, 150 баллов и 2 квалифицированных рекрута обязательно. Далее, следующий каталог, 9%. Те же условия выполнили, все, в 4-м каталоге вам выплатили 1500 рублей. В 4-м каталоге не выполнили вы условия, ни 150, ни 2 квалифицированных рекрута у вас не было. Но в 5-м каталоге вы достигаете уровня 15%, то есть перепрыгиваете уже 12%. Выполняете условия 150 баллов и 2 квалифицированных рекрута и получаете, удерживаете 15% в 2 каталога, и в 7-м вы получаете не только 6500 за 15%, но и плюс еще 3000 за тот уровень, который вы перепрыгнули 12%. Круто. Далее, вы опять удерживаете 15, но не выполняете какое-то условие. Но в 8-м каталоге вы делаете 18%. И при выполнении этих условий второй уже каталог вы не только подтверждаете 18, вы перепрыгиваете, становитесь старшим менеджером 22%. И подтверждаете его 10-м каталогом. И компания выплачивает вам и за 18-й каталог и за 18% 11 тысяч, и за 22 18 тысяч. То есть в итоге опять 40 тысяч. Дальше. Возможен такой вариант, что во 2-м каталоге мы не достигли уровня 9%, да? Но в 3-м каталоге мы его достигли и прошагали 2 каталога со всеми выполненными условиями, получили свои 1500 рублей. 12%. Опять же 2 каталога подтвердили, дальше выросли, 3000 рублей получили. 15 подтвердили, получили 6500. А потом с 15 шагнули сразу на 22. И тогда компания выплачивает вам опять же 11 тысяч за перепрыгнутый уровень 18% и плюс еще за 22. То есть в итоге опять 40 тысяч. Вот такие вот могут быть варианты. Соответственно, можно прийти, стать сразу 22 и собрать все сразу. Удержать 2 каталога и собрать все сразу. И прям пойти уже за премией. Возникают такие вопросы. Могу ли я вернуться в программу в случае падения? И компания нам отвечает: да, мы за быстрый взлет. Достигай следующего процентного уровня и возвращайся в программу. Не прекрасно ли? Что это значит? То есть если менеджер вышел на новый уровень, но не выполнил какое-то условие обязательное, да, то он теряет возможность его получения, именно этого бонуса на этом этапе. Но он может расти дальше и квалифицироваться на следующий уровень. Например, человек достиг уровня 9%, продержал его, получил свои 1500. Далее, пробел в его карьере. В 5-м каталоге он достигает нового уровня 15%. И тогда компания ему выплачивает и 3000, и 6500. Далее, достигает 18%, все условия выполняет, но в 8-м каталоге падает на 15%. Это значит, что он не получает выплату за достигнутое звание 18%. То есть компания 11 тысяч ему не заплатит. Но в следующем каталоге он может достигнуть нового уровня 22% и удержать его 2.
И компания за этот уровень заплатит ему 18 тысяч рублей. Понятно? То есть в этом случае выплата будет общая не 40 тысяч, а на 11 тысяч меньше. Далее. Каковы же преимущества для лидеров с уровня старше менеджера и выше? Что им нужно сделать? Для лидеров такого уровня, все просто. Нужно помочь своим менеджерам квалифицироваться на все эти бонусы. Да? Благодаря этому человек достигает 22%, и вы получаете свои новые 22% группы и новые, конечно же, звания. И за это вы получаете премию, да, за новое звание, конечно же. То есть директор 1000 рублей, старший директор, $1000, старший директор $1500, золотой директор $2000. И плюс к этому еще получаете 50 тысяч рублей, это юбилейная премия Oriflame за каждое новое звание. То есть нужно поддерживать развитие партнеров своей персональной группы и помогать им. Помогать своим новичкам. Они будут расти, и вы будете закрывать свои новые звания. Так. Дальше. Что же делать менеджерам, да, которые очень хорошо росли прошлые полгода и квалифицировались на менеджерскую конференцию в Хорватию? Для таких людей компания объявила специальное предложение. Что нужно делать для таких людей? Повысьте свой уровень относительно максимального, который вы достигли в период прохождения Хорватии, и получите дополнительно все бонусы программы «Адреналин» за все предыдущие достигнутые уровни, начиная с минимального. То есть 40 тысяч рублей можно получить задним числом. Вот, как бы это сказать. Как это выглядит? Вот смотрите, это предложение для нашей Наташи Насоновой. Она у нас менеджер 15%. Это ее максимальное звание, которое она достигла в период квалификации в Хорватию. И что же она может сделать? То есть ей нужно достигнуть 18%, продержать его 2 периода, получить за это премию 11 тысяч. Достигнуть звания старшего менеджера, удержать его 2 периода, получить 18 тысяч рублей. И плюсом еще компания за все предыдущие уровни заплатит те выплаты, которые были достигнуты за период прохождения квалификации на Хорватию. Вот так вот это выглядит. Да? То есть, например, 15% максимальный уровень. Допустим, в 3-м каталоге Наташа достигает 18% уровень. При этом выполняет условия 150 баллов и 2 квалифицированных рекрута. В 4-м каталоге она подтверждает этот уровень с теми же выполненными условиями. И вот уже на этом этапе компания ей платит не только за 18% 11 тысяч, но и вот все те премии, которые ей были положены за 9, за 12 и за 15. Далее, не падаем, да, но возможен вот такой вот пропуск. И когда ты находишься вот в этом квалификационном периоде по 10-й каталог, ты достигаешь следующее. Как только ты достигнешь уровня старший менеджер с выполнением условий 150 баллов и 2 квалифицированных рекрута и отрыв от нижестоящего, те компании выплачивают 18 тысяч рублей. 2 каталога удерживаешь, 18 тысяч рублей. То есть в общей сложности получается 40 тысяч рублей. Прекрасное дополнение к поездке на карманные расходы. Да, будет неплохо, если все это вот случится. И, наверное, сувениры мы привезем самые-самые крутые. Это пример для квалифицировавшихся в Хорватию
людей, у которых максимальный уровень, достигнутый в период квалификации, был 18%. Ну, то есть это мой вариант. Ну, тут вот такой вот вариант рассмотрен, да, что я достигаю уровня старший менеджер в 6-м каталоге, удерживаю 2 подряд, и мне сразу все выплачивают. Конечно, моя идеальная картинка, к чему я стремлюсь, это 22% в этом каталоге, потому что условия 150 баллов и 2 квалифицированных рекорда у меня уже выполнены. Да, очень хотелось бы сейчас просто повысить свой уровень, удержать его в 3-м каталоге и быстренько получить свои 40 тысяч рублей. Вот, тем более, что это можно приурочить к открытию ИП в скором времени. Да, Олечка, это очень круто. Вот. Ну, в общем, однозначно, я думаю, однозначно я уверена, что падать я не буду. Вот. Ну, вот это вот, мне кажется, прям все настолько реально, что я буквально уже эти деньги у себя в кошельке вижу. Так, поехали дальше. Это пример для квалифицировавшихся в Хорватию, если твой уровень был старший менеджер, да, то есть 22%, если за период прохождения квалификации на Хорватию вы достигли, то что будет? Вы подтверждаете в период вот этого вот квалификационного периода по адреналину звание директор с выполнением условий уже не 150, там 200 баллов, да, то есть с уровня директора 200 баллов. Вы получаете 18 тысяч рублей бонус адреналин за старшего менеджера, плюс вы получаете $1000 за звание директора закрытого и юбилейную премию за новое звание 50 тысяч рублей. А также, да, уже параллельно вы сможете квалифицироваться на программу автобонус. Вот, то есть тоже это... Нет, Кирочка у нас не квалифицировалась, да, в Хорватию. Ну, это вот такие вот условия для старших менеджеров, которые квалифицировались в Хорватию. Обратите внимание, да, что вот это вот большим-большим жирным шрифтом выделила, что для участников конференции все условия начисления бонусов аналогичны обычным условиям. То есть обычные условия для всех, это прям надо держать в голове. Это 150 баллов и каждый каталог квалификации в адреналине, 2 квалифицированных рекрута каждый каталог, лично приглашенных, и наличие отрыва от нижестоящего консультанта. Ну, конечно же, очень много вопросов будет возникать, и в этом вам в помощь, конечно же, ваш личный кабинет, потому что с 3-го каталога вы будете видеть там все отчеты свои менеджерские и лидерские, как их сформировать, ну, мы, скорее всего, в 3-м каталоге уже будем знать. Вот, и информация появится в чатах. И, конечно же, нам всем в помощь наши АСМы, которые всегда на связи. Они говорят, что вы можете обращаться к ним по любому вопросу. Они есть в Телеграме. И есть на электронную почту, можно отправить им письмо. Им приходят любые письма. Рассылка происходит всем. То есть... Если нас курирует там несколько человек, то письмо пришло всем, и оно обязательно дойдет до адресата. Я вот это имела в виду. Да, много у меня было слайдиков, но я так быстренько пробежалась по ним. Итак, теперь мы точно знаем, как пройдут наши следующие полгода. Как нам нужно подрасти, что нужно написать в своих планах. Мы знаем, на чем нужно держать главный фокус внутри этой программы. Да, на чем? Рекрутируем, мотивируем новичков на размещение заказов, поддерживаем их активность и растем вместе с ними, конечно же. Поэтому я всем желаю роста. Что делать прямо сейчас? Зарегистрироваться на
сайте, дать заявочку на сайте и сделать свой план. Если ты новичок, который пришел, то значит тебе нужно сфокусироваться на том, что ты в этом каталоге делаешь свои 9%. 9%. Выходишь на уровень 9%. Выполняешь 150 баллов. У тебя 2 приглашенных квалифицированных рекрута. У тебя отрыв от нижестоящего. И ура, все 9%. Да. Сейчас делаем фокус на то, что я пришел сюда. Я хочу участвовать в адреналине. И то есть все новички могут вступить в программу, чтобы собрать все это с 3-го каталога, в принципе. Те, кто пришли, могут уже сделать фокус на то, что если не в этом, то в следующем каталоге они 9%. Удерживаем 2 уровня подряд, и все, уже получаем в 3-м 9, в 4-м 9, в 5-м получаем свою первую премию 1500 рублей. И так далее растем. Если хотим расти быстро, то значит в следующем каталоге 9, через каталог 12, через каталог 15. И быстренько-быстренько это все собираем. Будет еще быстрее. Еще хотела бы остановиться на теме 150 баллов и 2 квалифицированных рекрутов. Да? Бывает такое, да, что приходят новички, но они не готовы еще, да, сделать свои прям сразу 100 баллов. Да? Они могут сделать какое-то количество баллов в этом каталоге, какое-то в следующем каталоге, если это разрыв. Да? Поэтому каждый из вас, если у вас нету этих 2 квалифицированных рекрутов, бывает и такое, в жизни всякое бывает, но мы уже прокачаны на то, что мы умеем делать свои 150 баллов путем организации, да, совместной закупки. Поэтому мы идем и делаем сами своих квалифицированных рекрутов. Тонкости и нюансы у спонсоров. Все возможно своими заказами. Вот. Я желаю всем не останавливаться, да, потому что теперь у нас у всех есть адреналин. И не только в крови, но еще с Oriflame есть прекрасная программа «Адреналин». Просто надо эти деньги забрать, заработать. Вот. Всем желаю удачи. И еще хочу вам поставить ролик. Надеюсь, что он он очень мотивирующий и будет вам полезен. Вот. Что нужно настоящему лидеру? Видеть свою цель, стартовать и постоянно двигаться к ней, знать, что ждет тебя на финише, иметь четкий план, а также, совершая регулярные и системные действия на пути к результату, иметь всю необходимую поддержку, постоянную мотивацию, азарт, драйв, энергию и адреналин для достижения намеченного. Oriflame представляет своим лидерам новую программу «Адреналин». И это действительно постоянный адреналин в твоем движении к цели. Это та самая нескончаемая мотивация в течение твоего пути. Это возможность планировать свою работу на долгое время вперед. Это предсказуемость и осознание того, что ждет тебя завтра. Адреналин от Oriflame – это программа для роста менеджеров, предлагающая дополнительные к плану успеха преимущества и дополнительную выгоду. Вступай в программу, продумай свой четкий план и желаемую цель на ближайшие месяцы. За этот период ты можешь достичь многого. Действуй ежедневно, показывай рост. И помимо новых уровней, к которым ты неизбежно придешь, ты сможешь получить бонус адреналина за каждый новый менеджерский этап. Все просто. Изучи правила, поставь себе четкий план на период действия программы, наметь уровень и величину бонуса, который хочешь получить. Расти, приглашай новичков, не откладывай действия на завтра и не останавливайся.
программа длится со 2 по 10 каталожные периоды, которые могут стать поворотными в твоем партнерстве с Oriflame. Достигай новые менеджерские уровни и на пути своего роста получай за это денежные бонусы. Не забывай о рекрутировании. Чем активнее и результативнее твои действия каждый каталог, тем больше твой бонус адреналина. У нас также есть специальное предложение для всех, кто уже привык действовать результативно и успешно квалифицировался на менеджерскую конференцию Oriflame в Хорватии. Они смогут продолжить рост и получить бонусы за все предыдущие достигнутые менеджерские уровни. Если твой уровень директор и выше, поддержи своих менеджеров, помоги им получить адреналин. Новые группы помогут тебе с новым званием, и ты получишь юбилейную премию Oriflame в 50 тысяч рублей дополнительно к привычной выплате за новое звание. Итак, адреналин – программа для всех. Заяви свой амбициозный план. Начинай ежедневные действия уже сейчас. Расти, рекрутируй и получай дополнительные денежные бонусы на пути к успеху. Адреналин Oriflame – твой постоянный драйв, твой план действий на полгода, твоя мотивация, твои дополнительные преимущества на пути к росту, твоя энергия, твой постоянный адреналин. Видели масштаб мероприятий, которые были в ролике? Вы видели эти счастливые лица этих успешных людей? Ну, девчонки, мальчишки, наше место там. Все, идем туда. Все, всех целуем. Всем пока.